Всем хай, мистер Фокс. Сегодня будем играть в Clash Royale. Я здесь много поиграл с другом. Сейчас вы посмотрите, что у меня открылось. Третий сезон Сталка, может быть чуть-чуть попозже выйдет. Так. Ничего обычного. Все как я должен. Давайте еще один откроем. Вау. О! Золотой сундук. Там же еще эвкалипт. Вот кто знает получше Валькирию. Так, все, теперь пусть открывается. Сейчас кого-нибудь прокачаем. Так. Никого нельзя прокачать. Вот сюда. Что пойдешь? Улучшить. Вау! Третий уровень. Новый уровень, третий. Стоп. Да, я вот хочу вот этого чудика. Никак. Точно хотите выйти? Нет, не хочу. А, сюда. Вы пойдете в атаку. Хавай. Вот это чудик, вот это. Получи. Получи меня. Как там тебя? О, сейчас я буду такого чудика, который бомбы. Кидаю! Нет, не кинул. Сейчас на ведьму, короче, накопим. Что на ведьму? Полет! Блин, еще ведьму сдохнет. Нет. Ну все. Как? Давай, нападай. На. А чё это ты, чудик гигантский, ничего? Давай. Мы должны выиграть. На. Как? Попу подними. Да ты не опускай его. Ты поднимай. Все. Видишь, что творится? Да, вижу. Сверху падает. Что ты на мой зарядник-то села? Ой, встала. Упс, ко мне идут. Ко мне идут гости, которых я сейчас убью. Все, теперь можно по-бырому выстукивать. Блин, еще королевский замок распупарит. Это что такое? Я вернусь, когда все будет норм. Так, я вернулся. Я проиграл этот бой. Ух ты, вторая арена.
лагерь. Давайте заново пойдем в бой. Что какой-то чудик? Мини-пека. Да, в атаку, блин. Он, походу, вообще не хочет вызывать воинов. Ну, хотя он вызвал, но что-то... Наверное, какой-то шкальник играет. Так. Убивайте его! Дракона. Есть. Дракошу убили. Ведьма! В бой! Тон-тон-тон-тон-тон-тон-тон. Блин, почему меня все выигрывают? Почему всегда кидаешь свою зубную щетку? Пацаны, мне на этот раз повезло. Я выиграл. Если кто меня может найти, то мой ник красавчик. Красавчик. Да. Он не как стандартный. То сейчас есть приятного аппетита. Улучшить. У меня осталось 280 с чем-то. Да, 286. Давайте его поставим за вот этого чудика. А теперь, что здесь у нас по новостям? Это здесь типа пацаны как воюют. Давайте тогда я тоже повоюю. Тищ. Все, будем выкладываться сразу на все 100. Давайте. О, почти сломал. Но мы сейчас его, походу, легко сломаем. Да нет. Давай, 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 быстрей. Получай! Не, все-таки он меня сейчас сломает. Я, походу, сейчас сдамся. Нет! Нифига! Убейте! Фиг тебе с маслом. Нападай, пацаны! Бум! Куда он стреляет? Хавай. Бора. О. Нет, нет, не ломай короля. Ломай! Ура, его сломали. Давай, иди на этого чудика. 60 секунд плюс. Сейчас, походу, ничья будет. О! На, еще подарок. Король. О, все, давай ломаем. Оп, давай, давай, двигай жопа, двигай, оп. Давай, давай, мы ломаем его всем. Да все, он по любасу сдался. Уи! Бум! Бертомадов, табичал. И стрелами его. Уичик. Да уж. Какие вы сильные. О, уже второй раунд выиграли.
Он всего у меня одну сломал. О, серебряный сундук. Уже третий. Блин. Давайте еще раз будем, может на этот раз тоже повезет. Сейчас будем его сразу закидывать. Бум! Пацаны, нападай на этого чудика. Чё? Фух, мне показалось, что они его все сломали. А чё вот эти вот за чудики, скелетики какие-то? Ломай, ведьма, хотя бы ты. Это не от этого? Нет, масло такое. Масло стоит без крышки. А что она делает на кукловой ванне? Не знаю. Я. Да, это его крышка. Что она делала в ванне? Что делали с подсолнечным маслом? И опять я выиграл. Уи. Открыть. Там. О, сейчас этого чудика прокачаем. Ну, как-нибудь еще можно прокачать. Или нет. Блин, я вышел. Сейчас заново зайдем. И сразу выйдет вторая часть по Clash Royale. Да пофиг. Новый сундук. Ты не можешь выбрать новый сундук после начала боя. Блин, не туда. Блин, сейчас по любасу просру. На, поднога. Да, поднога у меня сработала. Угу. Давай. Есть. Ломай их. Да ну нафиг, я еще проиграю. Да, получай. Да уж. Ну что, всем пока, я был мистер Фокс 18. Если ты первый на этом канале, то можешь подписаться и поставить лайк. А с вами был мистер Фокс 18. Всем бай.